Ну, я вчера говорил, что я думаю, что сегодня будет полегче. Во-первых, э, вернулись в строй уже и Даманский, который сразу два мяча забил, тоже Леша Фитко. Мы вчера я да. вам говорил, мы, мы не играли, у нас даже не было первой четверки. Играло два человека на рыбаке Калупов. Ну, имеется в виду с первой четверки. Поэтому вчера был такой каламбур, нам нужно было любыми путями просто добиться результата. Сегодня, я считаю, команда выглядела как, ей, как обычно. Она выглядит с забитыми голами, с хорошими комбинациями. Где-то поначалу чуть-чуть сами себе усугубили игру, там необязательные ошибки, что повели в счете 2-0, где-то успокоились, может быть, даже отдали инициативу. Но своевременно, конечно, изобили третий, и хорошо, что вы стояли против четверых, когда было удаление. Во втором тайме, я считаю, фактически четвертый гол был переломлен, Хотя он, в общем-то, назревал. И уже когда четвертый забили, я думаю, команда где-то уже согласилась с тем, что уже проиграла. И наоборот, что касается спортлидера, наоборот, как бы еще более такая уверенность была. Даже показательное держание мяча, как бы то, что мы уже просто доводили до конца игру, без всякого там трепета, и было на мастерстве спокойно это все доиграно. Я думаю, что игра удалась, и зрителям понравилась. Ну, и естественно, результат нас полностью устраивает. Надо цепляться за игру, которая у нас была сегодня во втором тайме, добиваться дальнейшей победы. Если не ошибаюсь, Михаленко пропускает следующий матч. Он сегодня желтую получил? С этого с плей-оффа все карточки сгорают и все по-новому. А у него две карточки с титаном или нет. Это у него третья. Ну не третья, а все равно четыре. То есть пропускает. четыре, да? Ну, потому да. что четыре было. То есть он не пропускал. Нет, он нет, Сейчас, вами... сейчас по-новому а, учил. То, что мы будем то без роторя да, до второго, это как бы это усложняет. Вот. А так остальное. Хорошо, что ребята говорю, уже у нас нет большого там, списка запасных, но тем не менее, что хоть уже все более-менее в строю. Это уже радует. Так что будем надеяться на лучшее. А травмированных, ускоренных, дисквалифицированных нет нас больше? У ну, нас, нас нет. Все, что есть, все на лице. Да, уже больше? Да. А, в этом сезоне Иванов Фомкевский дважды играл. Можете как-то команду «Ураган» когда он дома играет, когда он выезде? Чего ожидает? Что касается команды «Ураган», я считаю, очень сильно команда прогрессирует. Что касается, опять же, первой игры нашей, что мы на турнире с ними играли, это, это были дети. А сейчас это серьезная хорошая такая боевая единица. И очень их дополняют ветераны, Симка и Кендратик, да. И, конечно, команда представляет собой очень такую серьезную угрозу. Что касается игры домашней, ну естественно, там где-то гонят трибуны. Ну, тем более, сейчас, наверное, думаю, будет полный зал, так как они, никто не ожидал, что они пробьются в полуфинал. Да и им отступать некуда. У них как бы нет права на ошибку, поэтому... Я думаю, что они будут играть там, с полной такой самоотдачей. И нам будет непросто, это однозначно. Но тем не менее, что, что понятно и очевидно, что они будут атаковать, что им нужно выигрывать. Им, их не устраивает какая-то лотерея, пенальти. Им надо выигрывать с игры. Но будем думать, как, что противопоставить им. Вот, я думаю, что задачи выполнимы. Время покажет.